Желаю вам продуктивной недели. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Лоб и череп. Чувство настоящего. Это та часть головы, где пространство и время сходятся и переплетаются. Мы называем такое время абсолютным настоящим. Нет лучшего способа управлять своим временем, чем действовать не торопясь. Люди, стремящиеся как можно скорее достичь результата, кандидаты на мигрень лобных долей головного мозга. С точки зрения планирования распорядка своего дня, это никудышные управленцы. У них нет настоящего, а их будущее уже закручено в спираль, как шнур у телефонного аппарата. Когда человек кладет лоб на ладонь правой руки, самому времени не хватает времени, чтобы успеть закончиться. Когда лоб оказывается лежащим на левой руке, время останавливается и пространство мысли расширяется, поскольку основной результат предпринятой акции располагается в настоящем по отношению к самому этому действию. Поставь лайк, если узнал, что из себя представляет лоб и череп. Завтра расскажу про лобок и что он символизирует. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.